Decent machinery, decent services. Contact us now. Центробежные вентиляторы дечент-мачинеры повышают производительность промышленных систем разделения воздуха, обеспечивая поток воздуха под высоким давлением, что обеспечивает эффективное разделение газов. Наши воздуходувки поддерживают оптимальную производительность при различных условиях нагрузки, повышая эффективность и надежность процессов разделения воздуха. Клиенты из таких отраслей, как химическая обработка, нефтехимия и металлургия, сообщают о значительном улучшении эффективности разделения воздуха и эксплуатационных затрат с помощью наших воздуходувок. Как производитель-экспортер, мы поставляем решения, которые оптимизируют производительность и надежность промышленных систем разделения воздуха. Decent machinery, decent services. Contact us now.